Мітингували за розформування районних рад у місті Кременчуці. Про, Проти розформування районних рад у місті Кременчуці. Отже, у студії да, у нас так. сьогодні гість учасник мітингу Олег Медведенко. Він проти розформування районних рад. Свою точку зору спробує обґрунтувати нам і нашим глядачам. Добрий доброго дня. Як співробітник Кримківської районної ради якою а, а... довжністю займається? Должность я занимаю директор Центра физического здоровья населения «Спорт для всех». В идее расформирования РАД и районов, уважаемая наша самооборона, забывает один момент. Сколько районы и конкретно районные депутаты проводят помощи именно районам? Сколько делается этими депутатами на районах? Можно называть много цифр, но Конкретно из моей работы, да, мы в прошлом году на э, улице лейтенанта Демпрова построили за инициативой, опять же, районного депутата Волошина Алексея, э, спортивный комплекс для летних видов спорта. Там неоднократно за прошлый год проводились соревнования по волейболу э, как городского уровня, так и международного уровня. И финансирование э, этого мероприятия было частично из средства именно депутатов, которые выступали инициаторами, поэтому. Э, от... ну, вы считаете, что очень много пользы от этого? Ну, я, я думаю, что вопрос-то завязан на том, куда уходят средства, которые хотелось бы, чтобы уходили. Понятно, это оздоровление, это здоровье детей. То есть тут целевая направленность средств прекрасная и цель оправдывает, да, средства. Я думаю, что вам в первую очередь предъявляют какие обвинения, обвинения райсоветам. В чем недовольство состоит? Э, ну, конкретики в каких-то заявлениях тех людей, которые сегодня, сегодня выступают э, за расформирование исполкомов и рад да, районов, э, они говорят о том, что зачем нам нужны районы, Давайте все сведем отдадим городу но никто из них не конкретизирует да как будет проводиться та работа которая ведется на местах конкретно сегодня каждый день, когда выходят на работу ряд сотрудников, каждый из которых выполняет какую-то функцию у себя в районе, который э, отвечает за свой кусок работы просто давайте расформируем. Но это не позиция нам. Олег, Олег, да. а давайте я конкретизирую, в общем-то, да. потому что э, я как человек, как житель Кремичуга, я, э, в общем-то, за то, чтобы были расформированы районные советы. На мой взгляд, на сегодняшний день районные советы, не районные администрации, не исполкомы, рады. а именно рады, потому что на мой взгляд сегодня они несут себе какую-то непонятную, больше популистскую, какую-то суперполитическую э, смысл, несут себе цель, и за этим нету никаких действий. То есть, чтобы на самом деле депутаты районных рад собираются на своей сессии, чтобы что-то там политически покричать. А каких-то э, реальных э, действий, э, какой-то работы там нет. Ни на благо города, ни на благо районов. Ну, речь идет исключительно о районных радах. Я согласна, как житель Кременчуга, что зачем вообще упразднять районы? Город достаточно можно отвечать? большой. Можно, можно. Отвечаю, что на самом деле и денег на содержание депутатов в районных рад не тратятся практически. Зачем в таком случае их Для... нужно? Они являются представителями... Денег не. Они ну, то есть уж точно не тратят э, каких-то денег. На себя, да, то, что им Понятно, пытаются. Понятно, они не получают зарплату. Они, они не получают зарплату по месту работы. Да, и они на самом деле являются связующим звеном между общественностью и э, сотрудниками исполкома. Э, а зачем это связующее звено? Что ли... Заявы, ну, ну то есть ну, вот зверныня, то есть это бумажная, все. Это бумажная цепочка. Не может ли просто житель прийти и без связующего звена Прямо в обратиться к чиновнику? В конце концов у нас есть связующее звено депутаты городского совета, которые точно так же представляют интересы округов. Ну, на самом деле, для более плодотворной работы, ну, мое, Чтоб... опять же, мое видение… Олег, в чем заключается плодотворная работа? Ну, есть, ну, есть, я же говорю, вот, допустим, конкретный пример я вам привел. Да? Депутат районной рады выступил с инициативой построить на территории района спортивный комплекс для летних видов спорта. Он вложил свои усилия, вложил свои средства, помог… Органам исполкома в них в решении ряда вопросов на сегодняшний день спортивная площадка для летних видов спорта существует и функционирует постоянно, и он является одним из тех людей, которые нагружают работой. Это прекрасно. Эту... Ну, смотрите, это прекрасно, но я только не пойму, почему сам чиновник, который там сидит, не может проявить инициативу, потому что построить детскую площадку. И все ждут Неужели его? он не видит потребности насущной в том, чтобы эта площадка появилась, и на ней играли дети? Ему для этого надо какой-то лидер на районе, который соберет э, мнение и скажет да, нам надо и начнет проталкивать. Это. Нет, здесь же не говорится о том, что э, исполнители, да, ну, то есть не, не инициируют. То есть у нас есть целая программа развития района, которая утверждена, в которую вносят свои предложения сотрудники исполкома. Но кроме этих, э, ну, предложений, да, нужно еще финансирование. И в моменте финансирования таких вот мероприятий, да, как строительство площадки, очень нужны люди, которые готовы выступить спонсорами, которые вы готовы это выступить. Это можно делать через горсовет. Ну, а почему это нельзя делать через районные советы? <связь> <связь> Мы же у, сейчас говорим о том, что, ну вот вы говорили, не было, да, там претензии на митинге, понятно, да, вышли там. По-разному люди, кто кричал, кто просто стоял. Мы сейчас говорим о том, что нужно сократить путь от, э, Человек, скажем, отчаяния народа, избирателя, на до а Вы не боитесь, что э, получится в этих шагах немножко другая реакция? То okay. есть okay. появится пропасть? Или, ну, то есть есть городские... Okay. страшно далеки, а нет да -да -да. У нас да -да -да. все... Не-не-не, все... Мы, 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 мы уберем районные рады, да, ну, то есть ну, уберем. А э, кто будет выполнять эти функции? Ну, то есть, да, повесим на городских депутатов. Успеет ли Олег, горо... А вам известно, какие функции на сегодняшний день выполняют депутаты районных рад? Да. А вы можете их перечислить? Перечислить все не могу. Ну, я ну, же основные... не готовился, не, вы не, меня варен. взяли сразу прямой эфир. есть основные, вы знаете, там... Ну, конечно, они принимают решения, распределение бюджетов, контролируют. Как выполняются функции всех. Бюджет, насколько мне известно, утверждает город. Нет. Он и, район. А район, правильно, при наличии сегодняшней такой структуры власти, которая есть, то вот это происходит так. А бюджет он один городской. Он один городской. То есть районные рады не финансируются ни с государственного бюджета, ни с областного, они получают, в общем-то, деньги из городского бюджета. Контролируются. Что контролируется? Депутатами. Насколько правильно выполняются те функции, которые ложатся на исполнительные комитеты. То есть они тоже принимают решения по перераспределению средств. Ну, то есть эту работу можно переносить как на город, да, добавляя работы городским. Почему я говорю, что может э, произойти другая реакция? То есть мы сейчас говорим, да, давайте уберем угу. и пусть, пусть работает город полноценно. Я говорю о том, что убрав эту структуру, да. можно просто потерять связующее звено и в районах останутся... И на самом деле на сегодняшнем митинге да, представители самообороны выступали не только о том, что распустить депутатов, а и то, что давайте распустим и исполнительные комитеты, пусть занимаются исполком. Но ну понятно. Но у вас, конечно, да. еще долгий путь предстоит доказать свою правоту. Я думаю, потому что э, вот этот имидж он подогревался разными также новостями. Вы сами их отслеживаете в нашем городе о непомерных каких-то премиях. Да. То есть вот весь этот народный такой гнев, да, я думаю, сосредоточился именно на этих э, моментах и, и поэтому, может быть, поэтому они не могут конкретно сказать, чем они им не нравятся. Но они понимают, что деньги уходят куда-то уходят. Ну, любом... И у вас еще да. отдел такой гуманный, который вы возглавляете. Возможно. У вас есть какие-то предложения по выходу из ситуации, там, реорганизация. Или вот вы хотите, чтобы прямо вот так как было, все оставить как коротко, я, если можно коротко. Очень коротко. Я не говорю о том, что та структура, которая есть на сегодняшний день, она стопроцентно человек. Конечно, если будут вноситься предложения, не просто да, давайте вытянем шашку и начнем всех убирать, а конкретные шаги, ну, один за На реорганизацию мир, На реорганизацию, да. То есть никто не говорит, что там всеми силами да, удерживать ГЛИВ районных рад. То есть пришли, сказали, что ну, не доверяют да, той власти, тому исполнительному комитету, а конкретно руководителям. Руководители сказали, хорошо, в общем, ушли. Оставить, оставить, но реорганизовать Можно такое ваше. Можно даже включать, так как в городе да, представителей... Общественных организаций, которые контролировали, да, ту же работу исполкома. Они просто приходили и говорили о том, что вот исполкомы не справляются или не выполняют каких-то функций. А конкретно был представитель от общественности, который бы контролировал выполнение тех или иных функций. Ну, в общем, у вас борьба еще впереди предстоит. Побольше вам э, в, в качестве оружия фактов. Надеемся, Аргументов что. Но, э, как подтвердил сегодняшний митинг, да, на который там пенсионерам закидывали о том, что они пришли на проплаченный, да, митинг. Про, не ну, был проплачен. Митинг не был проплачен. Это радует. О, это э, очень много было представителей э, тех социальных верст населения, с которыми конкретно работают напрямую исполнительные комитеты в районах. Э, э, конкретно приходили пенсионеры, которые получают помощь, которая участвует в проектах таких, как, например, университет третьего поколения, который работает Но в двух районах. Ну то, что районах. социальную направленность сохранить, об этом, речь. в принципе, говорили и сразу, да. когда заходила речь. То, а... то есть оставить именно социальную да. направленность. Мы в любом случае вам очень благодарны за то, что вы пришли к нам, нашли возможность, время и высказали свою точку зрения, так сказать, выявили свою громадянскую... И вам, спасибо за возможность. Олег был в студии громадского мы ж Участник проду... митинга Мы же продолжим